Якоб голос, дед гость. Ходит дед белобороды, полем, лесом, перелеском, засилая речки ледом, бриллиантинистым снежным блеском, сыпли иней на березы, тулить тревы легким пухом, крые руни, травы, лозы, белой вовною кожухом. Деда усюды носит ноги, и к нам прыйди на хвилинку, отпочить крыху с дороги, важно севши на ялинку. А ялинка, чего только на ей нема галинках, светят зорки, веселки в блескучих павутинках. Тут лисичка, зайчик, мышки, рыбки, буслик довговязы, а як зяйної шишки не буї гарать алмазы. Каля елки, карагоды, песни, гуторка живая, а той дед белобороды только в усы смех пускае. Дык рассунем кола широй, потанцуем на помосте, песней звонкой, песней шчырой, привитаем деда гостя.